просьб у наших ребят. И родители, конечно же, стараются не оставить ни одну без внимания. А особенно, если они так настойчиво просят: ну купите барабан! Перед вами младшая группа ребят, занимающихся гимнастикой, в которой самому младшему участнику еще даже нет 3 лет. Они тренируются под руководством всеми ребятами любимого тренера, преподавателя 1-й категории, мастера спорта по спортивной акробатике Моторновой Надежды Николаевны. Встречайте! Это была младшая гимнастическая группа, тренер Надежда Моторнова.